Главное Москвадан Кутулурга. Все. Вот самая тема избавиться от Москвы. Другого варианта нету. Вот тогда только будет свобода. Там комментарии мне пишите всякую ерунду. Какая свобода, кровопролитие, туда-сюда. Но если по уму все делать, можно и без кровопролития, как говорится. Главное, Башкортостан и Татарстан должны быть свободными. И другие республики, само собой, тоже должны быть свободными. Так что вот так. Голосуем. Флешмоб. Аллаху Акбар. Так, Хайрлик Иш, Джамагат, еще раз решил написать вам. Много комментариев увидел. Кто-то говорит, нужно, говорит, идти на СВО, а потом оттуда бежать в Украину. Кто-то говорит, в РДК подключайтесь, кто-то говорит, еще куда-то подключайтесь. Ну, короче говоря, везде хотят куда-то нас подключить. Им отдельно, вот я уже 1000 раз это высказывался в своих эфирах в Ютубе. Еще раз хочу сказать. Вот, смотрите, украинцы, кто там пишет, хорошие узкие, там еще кто-то там. Ну, короче говоря, кто против Путлера, поймите одну вещь. То, что хочу создать, это Башкортостан и Татарстан, чтобы был независимый. Значит, для этого независимости нам не нужны РДК, там, Север батальон, Юг, там, Запад, там, как говорится, Попа, Путлера или еще что-то, блин, я не знаю. Вот эти вещи нам не нужны, понимаете? Нам конкретно нужно сосредоточиться именно в, так скажем, не в роте, не знаю, как это, в бригаде, не знаю, как это можно назвать, именно в то, что я хочу, как говорится, собрать и донести для своего народа, башкортов и татар, это только мы сами. Если вы сейчас вот уже дополнительно, да, ведь вам новости сами видели, наверное, если даже тут Трамп не может договориться с Европой и плюс делает давление на Зелю, но после этого и думайте, кто нам поможет. Зачем мы, как говорится, должны просить кого-то помощи, если мы сами не можем себе, как говорится, помочь. Поэтому в первую очередь это мое действие направляется именно на башкортов и татар, которые должны встать вместе со мной и тем самым пойти в Украину. Это как бы, ну, плацдарм в данный момент, который, ну, так скажем, образовался из-за вот этой войны. Если другой плацдарм будет, разницы нету. Любой плацдарм, который даст нам такую подушку прыжка в сторону Башкортостана с Татарстаном. И также через этот плацдарм могут и другие регионы идти, Ичкерия, Дагестан и так далее. Вот сейчас только что смотрел тоже их призыв, 10 минут, то, что они говорили, там, что они с Украиной и так далее. Мы то же самое. Мы тоже, вот сегодня я в 2,5 часа вел стрим в Ютубе, мы то же самое. Просто я в этот ТикТок не захожу, потому что этот ТикТок у меня, как бы, ну, как сказать, заблокирован этим ТикТоком. Я чисто сюда гружу и просто из-за того, что есть аудитория, поэтому как бы, да. А так у меня 2 других ТикТока есть, другие Ютубы, там, 8 Ютубов у меня есть. Так что заходите в Ютуб-каналы мои, там, если хотите поддержать как-то там. Но это все, вот эта демагогия уже надоела, поймите, нам нужно действовать, действовать. Это все может и Габасов говорит, и Кашапов говорит, и еще кто-то там, все говорят, и Руслан Айсин говорит, все говорят о чем-то, но никто ничего не делает. А я призываю делать, делать, не надо уже бздеть, понимаете, не надо уже балаболить. Я в этот месяц вообще как бы держу, альхамдулилля, уразу, само собой, я всегда держу. Поэтому как бы я больно сейчас не так уж выхожу на стрим, я как бы фильтрую базар, чтобы, как говорится, не ругаться. Поэтому в этот, так скажем, прекрасный месяц Рамадан считаю, что если кто меня увидит, услышит из Башкортостана, с Татарстана, должен очнуться. Безнен миллятляр, наша нация, как говорится, вообще не при делах по этой войне в Украине, понимаете? Узкий мир создал эту войну, узкий мир, и поэтому Башкортостан с Татарстаном идет и умирает на этой войне. Вообще несправедливо. Поэтому мы должны остановить это, адекватные люди должны остановить. Поэтому Зеля то, что послал на, грубо говоря, на 3 буквы этого трамплина с этим, кто там, веником, егошним, веник этот, Венсом, блин, это отличная именно позиция того, что пора уже Башкортостан с Татарстаном очнуться, дать понять европейцам и тем, кто заинтересован, как говорится, нашими бизнес-проектами в республиках. У нас все-таки нефть, газ, все есть у нас, понимаете? Мы не бедные страны, как говорится, да? Поэтому как бы нам есть чем мы можем, как говорится, торговать. Поэтому их интерес должен быть уничтожить Москву, и уничтожить Москву мы должны сделать, так скажем, марш-бросок на Москву все вместе, но для этого нужен нам плацдарм и деньги, чтобы обеспечить нас боеприпасами. И поэтому это нужно делать совместно нам, а не так, что я, когда вам говорю, давайте сделаем стрим, вы даже на стрим не можете кого-то подогнать мне, понимаете? И после этого потом мне начинают писать, ой, тиктокеры, блогеры, ахматовцы, все ла-ла-ла-ла-ла, вот это видео. Поймите одну вещь, я вам говорю, кто-нибудь из этих тиктокеров вам говорил, давайте я выйду на стрим, давайте. Кто-нибудь вам говорил? Никто вам этого не говорил. Я каждый день мониторю это все ютубы, все стримы, все вот это барахло слушаю. Я вам говорю конкретно. Дайте мне аудиторию. Это украинцам касается. Дайте мне миллионную аудиторию на мои каналы, чтобы меня кто-то позвал на стрим со своим каким-то аудиторией. Там. Я популярности не ищу, мне эта популярность нахрен не нужна. Я против Москвы, и я хочу просто уничтожить Москву. Мне нужна аудитория, чтобы выйти и сказать это на весь, так скажем, плацдарм, на весь мир. Хочу сказать, что мы можем, как говорится, встать против Москвы, но для этого нужно, чтобы нас кто-то услышал, чтобы поймал, так скажем, наши, так скажем, разговоры и сделал, как говорится, нам свою, так скажем, помощь. И примерно вот так вот. А не так, что мы хотим что-то там, лежим на кровати. Вот я принципиально сейчас вот лежал как раз и думаю, дай-ка толкну вам речь. И чтобы вы не бздели там, лежи там, тиктокер. Не, я не тиктокер, астафируллах. Я вам конкретно говорю, я хочу найти, как говорится, людей, которые поддержат нас,
создать плацдарм, создать им оружие, боеприпасы, одеть их, накормить их, так скажем, собрать туда башкортов и татар, и которые пойдут освобождать свои регионы. Это Башкортостан с Татарстаном. Вот моя задача. Мне нафиг не нужна вот эта вся демагогия ваша, которую пытаетесь там ковырнуть, там что-то сказать, грязные какие-то комменты ваши. Мне это нафиг не нужно, поймите. Самое интересное здесь, задача для всех, это трамплина отбросить сейчас. Мысли с Трампом, дружбы с Трампом нужно отбросить к чертям собачьим и развернуться 360 градусов на восток, пока вас, как говорится, не поимела эта узкая вот эта Москва, так скажем, давайте не будем ругаться. Короче, вот эта узкая московская чика под названием Путлер, эта чика должна быть растерзана нами. А если вы, сейчас говорят еще, не поддерживает какая-то часть украинцев Зеленского, это вы вообще ташбашлар, натуральный ташбашлар, который пытаетесь какую-то, ну, нести ересь. А может, это, конечно, какая-то неправильная демагогия от узкого мира, может, это слухи всего лишь. Ну, суть, короче, одна. Нужно долбить Москву. Все. Вот поэтому давайте, я жду с кем-нибудь стрим, в данный момент пока стрим. Ну, если вы не готовы нам в руки давать автоматы и так далее, ну, значит, нужно хотя бы стрим, чтобы я мог через этот стрим огласить, как говорится, всю мою тему, которую я вам уже в течение больше года говорю вам об этом. Давайте вместе, Фурашабес, давайте вместе, Берляшабес, давайте вместе будем Бердам Балабас, Туганар, я вам это уже давно говорю. Я вам не просто это говорю, а пытаюсь это все вам доносить разными методами. И ругаюсь, базар, нет, и так, и так. Стримы провожу там, по 9 часов стримы мои есть там, просто блокируют меня YouTube постоянно. Поэтому давайте, уже 10 минут я сейчас закрою это время, давайте жду украинцев, которые со мной проведут конкретно стрим. Я буду говорить, вы задавайте вопросы. Все, жду. Давайте.